Как добавить звуковые эффекты на ваши видео? Например, вот такие, такие или вот такие. Сейчас я вам покажу, а вы пока на меня подпишитесь, потому что в моем блоге новые фишки для ваших Reels каждый день. Заходим в приложение CapCut и выбираем кадр, куда мы хотим добавить звуковые эффекты. Далее нажимаем инструмент «Звук» и выбираем эффекты. Здесь представлена огромная библиотека различных звуков: смех, звуки природы, различные переходы. В общем, все, что нужно для ваших креативных видео. Выбираем звук, который нам понравился, и нажимаем плюсик. Все, готово. Обязательно попробуйте звуковые эффекты в ваших видео и не забудьте сохранить это видео, чтобы не потерять.